Кстати, сегодня будет эксперимент, так сказать. Потянет, не потянет. У, У нас есть специальная технология. Возможно это будет дешевле. Как же ведет барана 21 метр себя на бездорожье. Гляньте, она пушистая. Просто пух. Ну, такой зуб запросто станет на вашем открывай. Ребята, всем привет! С вами команда компания Versagro, меня зовут Евгений. Сегодня мы в Донецкой области. Э -э наш постоянный клиент, э который не один год у нас покупает технику, это ротационные бороны, каток-измельчитель. Заказал у нас шлейф 21 метр, э -э заказал очистители ряда на две сеялки Kverneland Accord и Optima. Покажем вам сегодня работу в поле немного э, шлейф бараны 21 метр. Я чуть-чуть расскажу за нее. Э, интересные моменты. Кстати, сегодня будет эксперимент, так сказать. В чем будет эксперимент? Шлейф 21 метр. Мы рекомендуем минимум 350 лошадиных сил. Сегодня вот на таком вот джиндире его прокатим. 335. Посмотрим, как он будет работать с таким агрегатом нашим как шлейф барана потянет, не потянет, какая скорость будет. Все заснимем, все покажем. Вот как с колеей будет работать барана. 1408 зубьев. 1408 зубьев. Зубья наша компания производит сама. У нас есть специальная технология делаем полный аналог Макферлайна, который ничем не уступает. Это уже было проверено, проверено на опыте. Э -э многие люди, клиенты наши уже сами убедились в этом. Но многие фирмы, вот, которые занимаются продажей Бывших Макферлайнов, которые пригоняют, обращаются к нам, чтобы мы делали эти зубья. Э -э Поэтому, возможно, если вы ищете на свой Макферлайн зуб, Возможно, стоит все-таки обратиться именно к нам. Возможно, это будет дешевле. Вот зуб нашли в борону. Ромбический. Он не крашенный. Сталь 60s2. Прошел термообработку рабочей части. Вот. Ну, такой зуб запросто станет на ваш Макферлайн Ну или не на ваш. протестировали гидравлику, разложили, сложили. Шлифа наши под компенсацией. Вся техника, которую мы делаем под компенсацией. Барана приведена в транспортное положение. Сейчас мы едим на поле, работать нею. Поснимаем, как она работает в поле. Покажем почву, что самое главное, что всех интересует. Конечно же, результат. результат. Снимем обязательно ее переход в рабочее положение. Наслаждаемся просмотром. ведет барана 21 метр себя на бездорожье. Много кто э, задает такие вопросы, всех интересует. Вот у нас между полями там земля грязь, плохая дорога, ямы, она не будет ехать. В этом видео мы все покажем. состоянии поле на котором поедет наш шлейф вот он сюда заезжал вот он заезжал смотрите какие канавы бля, почти по колено вот почва у нас где-то сухая вот. видно тут Лепится. Вот. вот сейчас раскладываемся. Сейчас мы вам покажем. Показали результат до. Посмотрим, что останется, что получится после прохода одного прохода шлейф бараны, которые Сейчас идут на замену старым зубовым, которые признаны уже, что более эффективные за один проход делают все лучше, чем те за два прохода. Ну, есть люди, которые считают обратно. Тут, конечно, у каждого свое мнение. Вот он поехал. Земля здесь готовится под посев подсолнуха. Вот параной обрабатываем, потом зайдет сеялка, будет сеять. Сейчас двадцать девятое апреля. думайте про технику на весну уже осенью. На осень думайте еще весной. Мы завод производитель. Мы делаем технику под заказ. Поэтому, кто смотрит себе какие-то агрегаты, чтобы ваша техника приезжала к вам в хозяйство вовремя, нужно обращаться заблаговременно. Мы работаем по схеме 60% предоплаты. Мы запускаем производство, остальное уже по готовности. Но мы готовы рассматривать индивидуальные ситуации, когда есть минимальная какая-то предоплата. Это с менеджерами вы согласуете, с начальством. собственно давайте смотреть, что наделала барана. собственно вот тот эффект расчески, о котором мы постоянно говорим. почва насыщена влагой, не то чтобы супер там влажная, но она насыщена влагой, она не сухая. пойдемте ближе к краю, чтобы больше наглядности было. боже какое удовольствие ходить просто по земле обработанной шлифовой бараной. тошну совсем другой. Вот смотрите, вот эта почва до, она бугристая, а здесь вот пробирается сорняк, есть вот поживные остатки оставались а вот, собственно, почва после обработки, что мы имеем. Гляньте, она пушистая, просто пух. Вот, смотрите. Все повыдергивало. Вот, собственно, где-то вот так вот барана обрабатывает. Сколько тут. Вот, просто, смотрите, просто пух. Да, есть небольшие комочки, но в целом вот не знаю насколько вам видно. Вот насколько... и вот выдернула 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 видите просто я вот стою понимаете насколько я даже не давлю вот я просто стал у меня вес конечно килограмм 65 67 самое Интересно, колея за трактором. На бу... Там, где бугры были. Вот тут даже все <свы> бугристое. Тут, да, конечно, зубья не достали. Почему? Потому что тут впадина. Тут для такой местности надо ставить тяжелые шлифа. Но дальше, где была почва ровная, колею трактора, они... Вот там колея трактора, дальше она исчезает. То есть барана достает, все нормально. Вот, круто. 335 сильный трактор. Конечно, справился на отлично. Пятерка. Пятерка Джандиру. Вот, пятерка нашей баране. Я надеюсь, вы оцените, поставите лайк. Очистили барану от грязи, от поживных остатков чуть-чуть. Сейчас я вам покажу зубы. Ну, сколько она? Она проехала, да, конечно, мало. Смотрите. Вот, специально в теньке, чтобы вам видно было. Даже краску даже краску не слезала. Кто не знает, мы красим порошковой краской. Порошковая держится у нас, как видите, отлично. Зубы работают, краска не, исчезла, не счесывается. Поэтому, ребята, кому надо зубья поставить, поменять на шлейфе, обращайтесь к нам. Мы в этом эксперты. Сами в этом убедитесь. Сами в этом сможете убедиться, когда попробуете.